Всем привет! Один товарищ попросил меня собрать ему усилитель, ну, грубо говоря, плату усилителя, чтобы была недорогая и, ну, и одновременно приблизно такая громкая, в пределах, ну, не тихая, короче, ему нужен усилитель, одним словом, все. Вот я собрал, вот схема простая, вообще простая полностью. Такая схема есть наподобие в интернете. Я заменил только транзисторы КТ-940 и КТ-816. Тип 35, тип 36. Это есть такая схема наподобие. Также поменял я сопротивление. Почти все. Ну, самое главное, что этому усилителю нужно соблюдать, вот, чтобы были конденсаторы. Здесь стоят конденсаторы, здесь небольшой гуд есть в динамиках, в динамике. Самое главное, нужно чем больше, ну, чем емкостью конденсатора. Нужно хотя бы, чтобы было 2200 на 35 или на 50. 200 микрофарад на 50 вольт. Здесь же у меня стоят 1000 на 35, кажется. А так, простая схема. Вот. Сопротивление можно плюс-минус отклонять на 2, 3, 5 Ом. Также здесь можно уменьшить, поставить килоом, и так само здесь можно чуть больше, здесь тоже чуть больше, чуть меньше. Здесь все, грубо говоря, практически делал я не то что наугад, ради интереса проверил, протравил плату, думал поставить, ну, просто не было у меня тех самых деталей, и получилось, по крайней мере, нормально. Играет он, вот как сейчас покажу, для такого усилка. Вот как играет. Играет хорошо, чисто, громко. Это даже не на всю. Это максимум, что выдал 10%, 30. Можно еще добавлять и добавлять. Питание плюс-минус 27-25 вольт. На этом все. Понравилось видео, ставьте лайк. Подписывайтесь. Всем пока.